вы знаете как человек который действительно прожил практически всю свою жизнь на территории Донецка. Я вам хочу сказать что в большинстве своем те люди которые ходили на так называемые референдумы они э, спали и видели себя в составе россии. И после того, как э, был э, незаконно у Украины забрат Российской Федерации Крым, они подумали, что в принципе такое же самое возможно как с Донецком, так и с Луганском. То есть, когда я общался со своими знакомыми, которые ходили на этот злочастный референдум и да, спрашивал, зачем вы туда идете, то есть, что вы хотите, какие цели вы преследуете, они говорят, ну как же, мы же будем в составе России, мы же будем жить так, как Россия. Понимаете, здесь сложилось несколько факторов. То есть, когда в России вроде бы как наблюдался подъем, наблюдался расцвет экономики и так далее, то есть было проведено на Олимпиада в Сочи, вот, а в Украине как раз в этот момент происходили события, которые ну никак не поднимали уровень патриотизма среди жителей Донецкой, и Луганской областей. Поэтому вот эти все факторы, которые сложились, вот как раз и стали причиной того, что мы на сегодняшний день имеем. То есть абсолютное большинство людей, естественно, не хотели никаких военных действий, ни захвата власти и так далее. Просто хотели жить в России, ничего при этом не делая. Вот и все. Я насколько помню, Своє бажання приєднатися до Росії сепаратисти висловили буквально за тиждень після того, як офіційно оголосили результати референдуму. Фактично рік нічого не сталося. Хіба цього було недостатньо для мешканців ДНР і ЛНР зрозуміти, що Росія на них не чекає? Вы знаете, к сожалению, на этих территориях до сегодняшнего дня очень сильна российская пропаганда. То есть там нет на сегодняшний день альтернативы тому, что вещает Россия 24, Life News и так далее и тому подобное. То есть люди не могут получать другого, чем им вещают с России. Поэтому они до сих пор уверены, что вот еще немножко подождем, еще буквально чуть-чуть, и все-таки Россия нас заберет. Поэтому даже год пройдет, два года пройдет, три года пройдет, ничего не поменяется, если мы со своей стороны не будем действовать, если мы своим примером, как граждане Украины, не покажем, что все-таки Украина это единая страна, и в Украине жить лучше, чем каких-то там ДНР, ЛНР или тем более в России. И вот это будет очень серьезным силом для того, чтобы люди все-таки поняли, что мы единая суверенная страна, и нужно как-то решать все эти вопросы. А скажи, пожалуйста, а вы как давно уже в Киеве? Мы уехали с Донецка в Киев в августе 2014 года, хотели уехать раньше в связи с тем, что у нас моя жена была беременна, мы как раз дождались рождения ребенка, вот, успели побывать под бомбежками, к сожалению, уже. И затем через 2-3 дня уехали на Киев. И сейчас, в принципе, здесь живем, туда мы не возвращались, то есть мы всех своих родственников тоже вывезли, э, родных и так далее. И все, что там творится, просто я не вижу смысла, что нам там на сегодняшний день делать.